Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у Прайм Тайм. 5 вересня оперативна нарада розпочалася з подяки міського голови всім службам міста за злагоджене виконання своїх обов'язків під час проведення заходу. Хочу, прежде всего, поблагодарити работників комунального підприємства ПЖРО. Андрей Петрович, люди ваши, еще раз убеждаюсь, трудолюбивые, добросовестные. Ремонт дороги на пятихатке выезда за деньги предпринимателей частично, то, что просили, сделали тоже добросовестно. Значит, просьбы там у людей были по зарплате. Мы в бюджет сейчас свои обязательства перед вашим предприятием будет стараться выполнять. Большое спасибо руководству Желтоводским электрическим сетям да. Большое спасибо вашему коллективу. Большое спасибо полиции. Пожарным тоже большое спасибо этим людям, которые обеспечили пожарную безопасность. Автомобиль дежурил как на мотокросе, как и здесь были они постоянно. Большое спасибо трудовому коллективу стратегии и руководству в частности за организацию, за участие в организации этого мероприятия. Торговля, то же самое, предприниматели города, а также приезжие, кто приезжал в город молодцы, сработали, обеспечили мероприятия, обеспечили, скажем, детей и родителей их досух. Приношу еще извинения за неудобства. Я уже озвучил, что дом, который у нас как бы ближе всего пострадал, мы постараемся с мероприятием по благоустройству этого дома постараться хотя бы частично компенсировать те неудобства, которые претерпели эти жители этого дома. Ну и чистому месту, я вот сейчас вспоминаю, те контейнера, которые стояли покрашены в начале праздника пустые, потом они были наполнены. Чистому месту тоже самое Сергей Николаевич, большое спасибо. Контейнера были организованы как на тех праздниках, которые были в субботу-воскресенье Мотокросы, так и на этих мероприятиях, которые были здесь. По предприятию «Чистое место» предприятие работает в штатном режиме, мусор вывозится, техника работает, задолженности по зарплате и по оплатам налогов нету есть только долги по тем налогам, которые были созданы прежде. От себя хочу тоже поблагодарить за оперативную работу всех, ну, с, наверное, с самого начала своих работников, КП чистомиста, потом работников ЖРЭО, за то, что они убирали наш город, ну и особую благодарность нашим волонтерам, которые три дня простояли и проработали на этом фестивале. По Еще одно предложение есть по полигону. Всем желающим предпринимателям, предприятиям, которые хотят участвовать в раздельном сборе вторсырья, Подавайте ваши предложения, мы будем рассматривать и будете перерабатывать наш вторсырье. Сергей Николаевич, по поводу разметки. В городе у нас начали делать разметку. Сергей Николаевич, что-нибудь по разметке расскажете? По разметке. В авральном режиме мы сделали пешеходные переходы перед нашими школами для того, чтобы к 1 сентября дети спокойно могли переходить дорогу возле школ. выполнена текущий ремонт мягкий кровель 661 квадратный метр помимо этого был покос производился по улицам Маяковского, Кропоткина вывезен мусор в количестве 97 кубов и внутриквартальных территорий и 82 куба участок благоустройства. Мусор вывозился по городу во всех участках, ну, по максимуму очищали. Вот. Ну, по... по асфальтированию, как уже было сказано, мы этот участок пятихаток до камня мы сделали. И сейчас ведется подготовка казакова. Тут готовим к асфальтированию. Я думаю, на четверг мы ее заасфальтируем. И дальше мы переходим планово на Гагарин. Гарина у нас уже просмотрена на сметы, ну, там, объемы составлены. И, получается у нас там чуть меньше, чем ну, там был территорию Метиза, то же самое. Там они на свой вес они просили 40 квадратов, и у них там за асфальт. Мы тоже эту работу ну, планируем сделать. Так, значит, предприятие в отчетном периоде отработало в штатном. С 26.08.16 року тариф для споживачів багатоквартирної забудови места, тільки для таких споживачів багатоквартирные. Забудови міста, населення, фізичні особи, підприємці, якщо є підприємства в жилих домах і так далі. На послугу з централізованого постачання холодної води складає 10 гривень 59 копійок за один метр кубічний з ПДВ. На послугу з централізованого водовідведення 10 гривень 64 копійки за один кубічний метр з ПДВ. Загальний тариф за обома послугами становить 21 гривна 23 копійки. Споживачам категорії населення необхідно до 20 вересня здійснити оплату за спожиту воду та водовідведення у серпні 2016 року з урахуванням наступного 25 днів за тарифом 1950, тобто, тим тарифом, що був, і 6 днів. Значить, за тарифом 21-23 пропорційно розділити 30, своє споживання на 31 день, значить вивести цифру і заплатити. За 25 днів по старому тарифу, за 6 днів по новому. Значить, тарифи для споживачів приватного сектору міста. Підприємств, установ, організацій, фізичних осіб-підприємців, об'єкти, яких знаходяться в окремо розташованих будівлях, залишаються на рівні діючих. Централізоване водопостачання 9.73, водовідведення 9.77, разом 1950. За додатковими поясненнями, якщо такі необхідно буде, значить. Щодо застосування тарифів, звертатись до відділу збуту підприємства. Телефони 935 70 і мобільний телефон 095 234 75 36 Всю Цю роботу ми виполняємо. Задовленості діторська не виросла, вона осталась на тому ж уровне за що того, що. Что-то приходило, что-то оплачивали, то есть в районе 90 тысяч. Остатки есть по продуктам, которые длительного хранения, консервация. Решаем вопрос с возвратом, с тем, чтобы уменьшить кредиторку. Ну, стараемся не вылазить, не нагонять ни кредиторку, ни налоги, еще не платили по августу месяцу. По заработной плате у нас сегодня-завтра должны через <связать> Державную экономическую службу по комиссии по трудовым спорам пройти задолженность за предыдущие месяцы. То есть задолженности на сегодняшний день или на завтрашний не будет, но тут же уже у нас скоро за август образуется задолженность. Ну, по крайней мере, за июнь-июль ее планируем в ближайшие два дня закрыть. <связать> По работам введем работы по ревизии запорной арматуры, замене участков труб после гидравлических испытаний весной. Ну и замена обратки диаметр 700 продолжается. К, к середині месяца планируем ее завершить монтаж. Ну а потом изоляция. Материалы для изоляции есть наполовину. утепляющая минвата есть, а нет покровного материала на основе стеклоткани. Ну, там через прозоры мы запустили. Пока еще денег у нас таких нет, так что появятся средства, будем закупать. Надеемся на рассрочку по электроэнергии после уплаты вот этих 900 тысяч. Ну а остальные долги мы э, расписали для себя, по крайней мере, каким образом будем осить. Ну и уже чтения пойдут, когда пойдет отопительный сезон. Ну и для жителей Желтых Вод, чтобы вы понимали, Егор Борисович примерно занимался, для того, чтобы подключиться к вам централизованному, э, к, к индивидуальному отоплению, котел, там поменять все скромненько. По газу средняя это 60 тысяч, по электроэнергии средняя это э, до 40 тысяч. Чтобы люди понимали, что это не 5 копеек стоит, и никто из местной власти, из городского бюджета не может выделить эти деньги. Поэтому в последовательности и заключается, скажем так, самая основная задача власти не наделать ошибок. Есть еще технические аспекты подключения к индивидуальному отоплению. Технические аспекты. То есть просто получив разрешение и просто подключиться, отключиться и подключиться к индивидуальному, у вас ну, не получится так просто. Почему? Потому что изначально город планировался под централизованное отопление. Изначально. В этой связи-то и самый простой был приказ э, с 2005 года о том, что отключаться можно домами. Можно там попытаться подъездами еще как-то. Потому что если вы будете подключаться, отключаться от централизованной, подключаться к индивидуальному, скажем, вот в подъезде, скажем, 20 квартир. 5 квартир подключается. У вас газовым, допустим, у вас может не хватить просто газа. В этой связи уже и была такая практика, и знают, заставляли людей, специалисты, вести магистраль газовую, потому что нет газа. Электрическое хотите? А вы считаете, у вас проводка рассчитана на это? Не рассчитана. Вот и в этой связи вам придется обратиться к сетям, для того, чтобы вы делали заново проводку, заводили в дом. А если в дом она не надлежащей мощности, то еще и ту менять придется. А эти трансформаторы не хватит. Вот такая будет проблема. Люди, которые хотят подключиться индивидуально, забывают о том, что подвал же должен быть отапливаться. По поводу оплаты, значит, по подвалу, кто не знает. В 90-х годах я как юрист разбирался с этим вопросом, значит, насколько я правильно понял, тариф с людей, которые взимался, учитывал в том числе расходы энергии на, отплат, на отопление подвала. Как вестись в этой связи, не знаем пока. Либо ставить за счет всех жителей, которые перейдут там какие-то временные конвектора, вот. ну, утепление, естественно, подвала. В Вольногорске решается проблема за счет утепления подвала, пока. Но если температура минус 25 и ветер, ну есть проблема. Перемерзали действительно в подвалах, вода перемерзает. Есть тенденция такая, что люди демонтируют контейнера и уходят, к сожалению. Вот. И наша задача сохранить этих людей упирается прежде всего в сохранение старого тарифа, которому уже не счесть сколько лет. Для этого ну, все методы экономии мы уже использовали все. Мы практически ничего не покупаем, все, что можно, ремонтируем своими силами. Замещаем друг друга во время отпусков, болезней. Ну, в надежде на то, что мы сохраним предпринимателей, которые у нас еще есть на Тех, кто заходят на дзержинку в середине, видят, конечно, что очень много. Контейнеров закрыто. Вот. Ну пока мы справляемся со своими обязанностями. У нас все работает. У нас двухразовая уборка ежедневная, вывоз мусора. Лаборатория работает, работает туалет. вот Претензий к нам ну, практически нет, покупатели не обращаются по поводу нарушений на рынке. То есть все в общем-то, пока ситуация неплохая. Долгов нету. Налоги оплачены, зарплата выплачена. Сергей в кратчайшее время заключите договор, прям вот мое указание прямое, заключите договор с предпринимателями, которые имеют транспорт. Только проверьте, чтобы этот транспорт имел, вы знаете, какой документ. С вашим предприятием. Предприятие коммунальное является нашим предприятием и занимайтесь. То есть вы заключаете тогда договор с вами, вы договор подряда на вывоз, у кого есть транспорт, и все контролируете. И просьба, Сергей Павлович, на будущее. Я смотрю по кладбищу, у нас там какие-то начинаются движения среди предпринимателей, непонятно. Значит, давайте в ближайшее время соберем предпринимателей, мне в кабинете, которые шляют деятельность перечи мне этих предпринимателей, которые шляют деятельность на кладбище, пожалуйста. В кабинете. От вас претензии. поліції зареєстровано 160 заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення і інші події. Із них за видами: крадіжки 12, шахрайство 1, грабіж 1, тілесні ушкодження 7, зберігання наркотиків 1, пожежа 6, дрібна крадіжка 5, інші події 111, ДТП без травмованих 1, раптова смерть 14. Період в період до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено 26 матеріалів з ознаками кримінальних правопорушень, з них за видами: крадіжка 12, грабіж 1, шахрайство одне, тілесні ушкодження 7, раптова смерть 4 і зберігання наркотиків одне. В цей же період особовим складом відділення поліції було задіяно максимальна кількість особового складу для охорони публічного порядку під час внесення Служби під час масових заходів а ну, явних приступних действий кримінальних праворушень, які описуються голодом, хуліганські кині, панажовщини у нас не було. Нічого такого не було. Не ні, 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 ні. Такого ну, нічого там, у нас... вони, взагалі сутками там находились? Нічого такого у нас там не було. Максимум особового складу туди було задіяно. Також було задіяно придані сили з сусідніх підрозділів, які прилягаючи до нас по території обслуговування. Також було задіяно додаткові екіпажі спецпідрозділів, підрозділу безпеки дорожнього руху. Також екіпажі були задіяні в місті. Завдяки всьому цьому я вважаю, що масові заходи пройшли у нас досить спокійно і нічого такого не було. Вокерами є самі немає. немає. Всі участям не було ваша не було нічого у нас. У нас в городе три лаборатории ветеринарно-санитарной экспертизы при рынках. Что хочу сказать. Значит, только в одной лаборатории у нас исследуют мясо. В двух других этих исследований не проводится. Ну, однако... Какой лаборатории исследования мяса? То есть, какой лаборатория соответствует требованиям стандартов? ни одна не соответствует я хочу сказать вообще я не знаю как работают сотрудники лаборатории и им конечно огромное спасибо за то что все таки э, ну, оборудование для исследования оно поверено своими силами они проводят эти исследования однако условия в которых они проводят ну крайне печальные. поэтому мы будем конечно смотреть думать что можно сделать потому что люди работают без воды даже вплоть до того что я не говорю Горячая, ну, за счет да, резервных каких-то, даже есть у нас отсутствие холодной проточной воды. Помещение есть без отопления, поэтому тоже как-то вот ну, ситуация не очень. А каком, на каком рынке у нас мясо проходит полную поверхность? На, ры, на рынке центрального. Да, да там есть комната, которая предусматривает проведение специальных исследований. В том в числе трихинолоскопия. Проводится, -то Там проводится исследование молочной продукции и овощей, ну, овощи, фрукты. Однако мясо, ну, остальные рынки, они проходят это исследование при рынке центральном. То есть в лабораторию обращаются, да, да и отвозят уже туда. Хотя, хотя это ну, не совсем, конечно, правильно. Это не то, что неудобно, это не совсем правильно. Обращаю внимание предпринимателей, которые перевозят продукты питания. Но вы хотя бы даже по логике подумайте, разве может водитель, который только что брался за руль, перед этим еще за что-то брался, без одежды специальной, без халата, который должен быть продезинфицирован, постиран, хотя бы постиран, без медицинской книжки. Без э, каких-то средств защиты брать лоток с продуктами питания, с хлебом тем же открытым, находящимся, и нести в магазин, споткнулся, упал, хлебы на упала, вин поднял ее, положил туда и так далее. Ну, по, хотя бы по логике подумайте, так должно быть. Но, наверное, не должно быть. Каждый автомобиль для перевозки даже лиц, которые ушли из этой жизни, там тоже требуется санитарный паспорт. То же самое здесь. Требуется санитарный паспорт. Но не это самое главное. Самое главное просто человеческое отношение. Хотя бы обработайте автомобиль. Просто хотя бы обработайте автомобиль каким-то дезинфицирующим. У меня в кабинете каждое утро обрабатывать хлоркой. Я считаю, мне больше нравится запах хлорки, чем запах лекарств, честно. Поэтому то же самое и вас касается, предприниматель. Виктория Андреевна мягко вам намекает о том, что вы хотя бы сами следите за безопасностью ваших продуктов питания хотя бы. Прилавки на рынке, где торгуют продуктами питания, должны быть естественно обработаны, плаха, на которой рубается мясо, должна быть посыпана солью для начала, там и так далее, и так далее. Это тонкость, откройте, там все посмотрите. Поэтому прежде всего собственное самосознание должно у вас говорить о том, что вы сделаете так, чтобы жители нашего города не пострадали. не пострадалі. Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія СТЕП має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм тайм.